привет всех телевизоров и прихильников спорта. Минулого тижня завершился чемпионат Украины с футболу среди команд первой лиги. Муниципальный футбольный клуб «Миколаев» этот сезон завершив на последнем 16-м месте. Сегодня мы поговорим про выступ нашей команды. У нас в гостях главный тренер муниципального футбольного клуба «Миколаев» Вячеслав Мазерати и капитан команды Евгений Рябченко. Витаю вас. Вячеслав, вы возглавили клуб незадолго до начала весенней части чемпионата. Время на подготовку у вас было крайне мало. Скажем, откровенно, наверное, его и совсем не было. Но в любом случае, старт чемпионата был для команды довольно удачен. Давайте поговорим об этих шести матчах, в которых вы выступили успешно. Как вы правильно сказали, буквально за две недели до начала чемпионата было предложено возглавить муниципальный футбольный клуб. И учредителям была поставлена задача постараться по спортивному принципу удержаться в первой лиге, то есть не вылететь. Действительно времени на подготовку было очень мало и на комплектацию тоже были сложности. Было закончено уже трансферное окно, кого-то взять исполнителей новых было практически невозможно, поэтому сделали ставку на местных воспитанников, на костяк команды, которые составляли игроки бывшей Николаевской энергии для нас да, как бы это был вызов этот вызов мы приняли мы не боялись неудач мы понимали что они будут они без них никуда не деться но тем не менее нужно было играть нужно было защищать честь нужно было участвовать в чемпионате чтобы статус профессионального клуба не потерял поэтому я еще раз говорю, за столь короткий промежуток подготовить футболистов функционально было очень тяжело, поэтому упор сделали, в принципе, на тактику и на морально-волевые качества. И первые игры показали, что именно эти качества, которые позволяли да, составлять конкуренцию ведущим клубам первой лиги, это нам удалось, и особенно в домашних играх, где при своем болельщике, при своем зрителе, при родных, близких ребята отдавали все свои силы и силы нам старт, в принципе, как бы удался. Почему? Потому что выиграв первую домашнюю игру у Титана, мы проиграли в Харькове, потом обыграли дома у поехали на выезд, опять проиграли в Полтаве, сыграли в ничью с Олимпиком и на выезде обыграли суммы. То есть, как бы после шести игр мы набрали 10 очков и был достаточный задел для того, чтобы чувствовать себя как бы уверенно. И еще раз говорю, то, что если сравнивать да, наши условия, наши возможности, наши э, с теми предыдущими, как бы взять, если статистику, то и у Федорченко, э, Федорчука тоже после 10 игр было такой же самый показатель, как у нас, 6, 8 поражений. Но при более опытной да, команде. Да, при более опытной команде. То же самое, когда дебютный сезон был у Забранского, то же самое, после 10 игр он стартовал, 8 поражений и 2 победы, все все у нас, все. Поэтому наш баланс не так уж и плох. Тем более, что, я еще раз говорю, у них, у этих тренеров, было, была возможность подобрать тех исполнителей, которые они хотели. У них все было нормально в финансовом плане. Поэтому, э, да, хотелось сыграть лучше, да, хотелось, э, как говорится, больше удач. Ну, нам, в принципе, в, начале, в первых играх где-то и везло. И у ребят был еще этот порох, запал, который помог противостоять соперникам, которые каждый решал свою задачу и в турнирной таблице, и как бы отрабатывали те деньги, которые вкладывали в них на протяжении всего зимнего межсезонья. Евгений, вот вы стали капитаном команды, которая практически подавляющее большинство игроков не имело опыта первой лиги. Вот как команда настраивалась на первые все поединки, удачные? Не, ну все хотели доказать в первую очередь городу, что местные могут играть, хотят играть в этом клубе, и хотят защищать честь этого клуба. Да. Ну, все настраивались, все выходили как с ножа. И... Ну вот так вот были нормальные результаты, потому что вот Убились, играли как могли. Пусть мастерства где-то не хватало нам всем. Ну, где-то повезло немножко, где-то это за счет самоотдачи, за счет желания. вот Мы, мы выигрывали эти все первые матчи. Вот интересно, вот э, время на подготовку к это у вас практически не было. Как вы э, наверстывали ту же физическую подготовку, ту же тактико-техническое совершенство? Вопрос, наверное, вам, Евгений. Нет, ну выходили, было тяжело, хватали ноги у ребят, хватало, потому что мы как бы дома все сидели, мы даже нигде не были после прошлого клуба. За счет самоотдачи, за счет желания друг другу помогали, друг другу поддерживали во всем. Ну и вот за счет этого через игры уже потихоньку начинали набирать, что пытались более-менее показывать более-менее качественный футбол. Вообще-то, если мы возвратимся в то время, вот было неожиданно предложение Вячеслав Григорьевич о том, чтобы стать э, игроками команды первой лиги. Ну, как, бы, как восприняли, это вы лично? Лично я, я очень обрадовался, и я, я всегда хотел здесь играть, и до сих пор хочу здесь играть. Без разницы, как оно будет дальнейшего клуба. И болельщики. Пусть намного меньше приходило болельщиков. Но все равно оно приятно поиграть для своего города. И лично я очень обрадовался, и я настаивался на каждую игру, как как на последнем можно сказать. Ну и, в принципе, в первых же, же играх очень хорошо сыграл Роман Луценко, забил несколько важных мячей. То есть вы, Вячеслав, специально как бы готовили Романа быть бомбардиром нашей команды. Ну... И чтобы были халбеки, которые подавали ему мячи. Роман сам играет на позиции полузащитника, поэтому мы знали Рома еще по предыдущей работе, когда он в 2007 году был в Николаеве, знали его скоростные качества, знали его возможности, знали о том, что он первый круг чемпионата проводил в Черниговской Десне, и он как бы один из немногих футболистов, который действительно был к чемпионату подготовлен как функционально, так и тактически и технически, поэтому действительно делали упор на его скорость, на его мастерство. Вот в этих шести играх, о которых мы говорим, вы набрали 10 очков, забили 7 мячей, пропустили, пропустили... один больше. Да, 8 мячей. А потом у вас оставалось 4 игры до завершения чемпионата. И в этих 4 играх, к сожалению, команда не сумела набрать ни одного очка. То есть, видимо, сказалось то, что не было полноценной подготовки. Ну, случилось так, что была перенесена игра с алчевской сталью на более поздний срок. И у нас появилось вроде бы окно, которое нам не удалось плодотворно заполнить из-за того, что были плохие погодные условия, и э, вывести команду на более высокий функциональный уровень просто не удалось. Поэтому в дальнейшем за 14 дней мы сыграли 4 игры, и это действительно в этих играх сказалось именно то, что не было пол полноценной предсезонной подготовки. То есть команда как бы функционально просела, и уже те морально-волевые качества, которые помогали играть успешно, и они уже как бы закончились. Не было, как говорится, такой эмоциональной подпитки, которая бы помогла ребятам и в этих играх сыграть именно на том уровне, на котором они могут. Они играли, да, как бы для того, чтобы победить соперника сильного, нужно как бы совершать в каждой игре подвиг. И вот, вот этих сил на подвиг у них уже не было а оставались силы только, чтобы сыграть на том уровне, на котором они были готовы конкретно на тот данный момент. Поэтому это нас очень, как говорится, расстроило, то, что, да, концовку мы по большому счету смазали, и, наверное, и весть о том, что ПФЛ приняла решение непосредственно перед игрой домашней с Черниговым, что никто с первой лиги не вылетает, тоже, наверное, где-то подсознательно каждый, наверное, дал себе слабиночку, каждый где-то чуть-чуть Расслабился и вот этого чуть-чуть, наверное, и не хватило. Потому, потому что, еще раз говорю, для того, чтобы добиваться успеха с командами, ведущими Первой лиги, необходимо каждому футболисту в каждой игре отдавать все силы, полностью то, что у него есть, как физически, так и морально. Ну, справедливости ради надо сказать, что в эти четыре игры э, у вас э, были э, с очень сложными соперниками. Во-первых, вы проиграли с Талией Алчевской. 2-0. Потом на выезде Буковина Черновцы выиграла у вас 2-0. Потом дома с Десной Черниговской довольно крепкой командой проиграли 1-0. Хотя, в принципе, была равная игра. И проиграли Александрии, которая заняла второе место в чемпионате. Последнюю игру. С крупным счетом, правда, но в любом случае это уже поражение было последнее. Понятно, что вы уже знали, что вы не, не вылетаете. Евгений, ну вот, последние, опять же, эти последние четыре игры. Вы как капитан команды, как оцените? Ну, я оценю в первую очередь невезение в домашних матчах, потому что в первую очередь мы играем для болельщиков. Где-то нам немножко не повезло, хотя старались все, это, я думаю, можно и увидеть по видео, по матчу. Просто, я считаю, немножко невезение, немножко симпатии судьи, наверное, к другим командам больше, чем к нам. И все, потому что, в принципе, мы играли на таком же, старались играть на таком же уровне, просто где-то нам не повезло, вот и все. В числа вообще сезон уже позади. Именно под вашим руководством, как главного тренера, команда провела 10 игр, 3 победы, 1 ничья, 6 поражений. Мечи забито 7 и 17 пропущено. Набрали 10 очков. В принципе, если брать, смотреть общее выступление команды, то до этого, до того, как вы команду возглавили, команда провела 20 игр и набрала 21 очко. Под вашим руководством, я уже повторяю, 10 игр и 10 очков. То есть, в принципе, команда, учитывая, что перед вами играли игроки первой лиги, конкретно, то есть серьезные игроки, а вы играли, в основном, играли с ребятами, которые имели опыт, и то немногочисленные ребята, имели опыт во второй лиге. Как сами оцениваете выступление в сезоне в целом? Как в первой половине, когда вы еще не были главным тренером, так и во второй половине. Ну, для Николаева, да, для клуба, который с традициями, конечно, занять последнее место – это неудача. И никто же там не спрашивает и не вникает, какие были проблемы по ходу чемпионата, были ли они или не было их. Это уже никого не интересует, это уже история. История, как говорится, грустная, но тем не менее оценивать можно этот сезон как неудачный. В любом случае, сейчас межсезонье но э, впереди новый сезон в котором МФК николаев также должна участвовать в первой лиге я акцентирую, акцентирую на слове должна потому что э, пошли слухи что э, сейчас у команды возникли серьезные проблемы ну наверное от первых уст это будет более Правильно, если вы скажете, вы как главный тренер и вы как капитан команды. Что сейчас происходит вокруг команды и в самой команде? Ну, я так считаю, что это не вопрос не к нам, да, а прежде всего к руководителям, которые знают финансовую составляющую, знают, что происходит. Но не, не сейчас это началось, да. Уже зимой, по-моему, были проблемы в клубе. Но учредители, как говорится, собрались, нашли какие-то средства для того, чтобы доиграть чемпионат, чтобы пройти лицензирование, чтобы клуб не потерял статус профессионального. Что, как бы, говорит, со спортивной стороны мы сделали, мы доиграли, нет ни одного ни выезда, нет к нам никаких по спортивной стороне никаких претензий. То же самое и в процессе лицензирования все документы готовы, все сделаны и нет никаких, как говорится, проблем, не должно быть, по крайней мере, проблем для того, чтобы клуб получил лицензию на участие в следующем чемпионате именно в первой лиге. А по финансовой составляющей это знают только учредители, они в курсе, они знают, они понимают, только они могут сказать, на каком этапе, на каком уровне состояния клуба и что его ждет дальше. Мы как, ну, будем так говорить, наемные работники, наше дело выполнять свои профессиональные свои действия, как говорится, обязанности. Обязанности, да. И дальше мы как бы не лезем, не знаем и не можем комментировать. Это. Вячеслав, ну, когда заканчивается сезон, всегда происходит какое-то собрание в команде. Было ли у вас какое-то собрание, в том числе и с топ-менеджментом? футбольным, то есть с теми людьми, которые сейчас возглавляют команду. Ну, собраться... Что было из их уст? С -с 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 Собрание было, и на этом собрании присутствовал вице-президент Олег Иванович Киршов. Он поблагодарил всех за окончание сезона, и и он же сказал, что то, что будет дальше, и что будет именно в этом межсезоне, он не знает и не готов говорить, поэтому пожали руки, расстались и на этом мы находимся в творческом отпуске. Но вы с ним на связи? Ну да. С Киршовым. Он продолжает оставаться вице-президентом команды. Пока, пока, да. Вот я знаю, что недавно, ну тоже опять же, из, скажем так, проверенных источников, я знаю, что вы хотели э, встретиться с нашим э, с новоизбранным мэром города Николаев Юрием Кранатуровым. Была эта встреча. Я первый раз об этом слышу, я не, не, не собирался. Евгений, может быть, вы знаете об этом что-то. <связь> да нет, никто не собирался встречаться, просто. Мы же не можем через наше руководство как-то идти по поводу чего встречаться с гранатогомировать. Ну, он, это может быть судьбы команды. Ну, он, а он, он мэр, он знает, наверное, что есть команда, что нужно как-то ее поддерживать. Наверное, он ведет разговоры с учредителями, с руководителями клуба. Это, говорится, не наша ипостась. Поэтому наше дело работать и показывать футбол на футбольном поле. Ну, сейчас команда в отпуске. Ну, получается, команда в отпуске. До наверное. какого числа? Нет. Вас отправили в отпуск. Планов нет. У нас же мы же когда собирались еще весной собрались, мы все подписали контракты до 15 июня. Поэтому у нас заканчиваются контракты, и дальше, если захотят с нами их продлевать, то выйдут на связь. Вот и все. Это что касается меня, как тренера и всех ребят, которые были. На, на сегодняшний момент, на сегодняшний момент, в клубе с действующими контрактами осталось три человека. Это Котов, Попова, Восконян. А вы лично как тренер. Что? У вас есть контракт действующий? Тоже закончился 15, закончится 15 июня. Лично с вами тоже. Да, да, да. То есть получается, все ребята уже все... Свободный агент, да, свободные агенты. Да, свободные агенты, все правильно. Потому что уже тогда знали, что как бы будущее под большим вопросом, и поэтому при, было принято, я считаю, это правильное решение, что именно до, до такого срока было заключено трудовые соглашения, чтобы мы могли спокойно завершить этот чемпионат а о будущем разговоре пока не был? Ну, если вдруг случится так, как было уже неоднократно, когда команда оказалась непонятно, как бы в подвешенном состоянии, когда-то было время, когда Владимир Дмитрий Чайка, царство ему небесное, спасал команду, это было не один раз, и наши николаевцы могли наслаждаться профессиональным футболом. Почему профессиональным футболом? Потому что на сегодняшний день в Николаевской области есть единственный профессиональный клуб, это МФК Николаев. Раньше было их два, мы знаем, и южноукраинская команда была, когда-то была и Артания Очаковская, но это было давно, в старые времена. Сейчас остался МФК Николаев. И неужели опять мы стоим перед таким выбором, что у нас корабельный край может остаться без профессиональной команды? Вот если вдруг такое случится, что мы бы вы сказали? Вячеслав, что бы вы сказали, как да думаю, Я думаю, что наши руководители, руководители области, города, не позволят этому случиться, и все-таки надеюсь в том, что футбольный клуб будет существовать, в каком, как говорится, статусе, в какой лиге это уже и руководство принимать решение. Но хотелось бы так да, чуть-чуть вернуться, опять же, как к истории, да. У меня всегда это самая, ну, была мечта, еще когда я был юношей и играл за юношескую сборную Советского Союза. У меня... А тренером был Борис Петрович Игнатьев, он, если помните, помогал Семину в Динамо Киеве. А он, мне, он мне, задает вопросы, и спрашивает, а ну, Мазарати, расскажи, какая твоя мечта? Я говорю, у меня мечта закончить Киевский спортный интернат, вернуться в Николаев и вывести судостроитель Николая в высшую лигу. Он посмеялся, говорит, так, поэтически пошутил. И вот мечта как тренера у меня, так, чтобы костяк команды Составляли местные игроки, и у нас как раз чуть-чуть нам удалось эту мечту воплотить, да, не из, из хорошей жизни, но тем не менее. В нынешнем сезоне у нас из 20 человек 16 были воспитанники Николаевского футбола, и 4 человека все на все приезжие были. Вот это я за эту мечту и за мечту за том, чтобы все-таки команда была, и в ней основной костяк составляли местные футболисты. И это тем более важно, так как на местных футболистов идут наши болельщики. Что вы, кстати, скажете о наших болельщиках, Евгений, как капитан команды? Ну, я хотел бы поблагодарить, конечно, в первую очередь, что они нас поддерживают и <как> приходят, и нам приятно, конечно, играть в, как в родном городе, в родных стенах. Ну, благодарность большая. И еще раз хотел бы, чтобы они нас поддерживали, потому что в очередной раз на нас упал очень большой груз, и мы опять заканчивали сезон неудачно. Все, все то, что было до этого начала сезона, забывается и остается только конец сезона. И в очередной раз, получается, мы это все несем на себе. Ну ничего, мы держимся, мы надеемся, что будем играть дальше в этом, в этом клубе, будем стараться радовать своих болельщиков и благодарю еще раз их за поддержку. Э -э, скажите, есть ли доля успеха в выигранных матчах именно нашего Николаевского болельщика? Ну, конечно, конечно. Потому что если бы вы были в раздевалке, вы бы увидели, конечно, настрой на домашних матчах. Это совсем две разные вещи, когда мы едем на выезд, например, и дома. Потому что все прекрасно понимают, всем хочется доказать, в первую очередь, что мы можем, местные футболисты, играть в этом клубе, мы можем играть вообще в футбол. И очень большой настрой, и они нас поддерживают, И, и мы просто хотим, хотим играть для, именно для них, и чтобы они просто нас поддержали в любой ситуации. Что, что бы вы пару, пару слов уже о болельщиках. Болельщик у нас в Николаеве, будем так говорить, требовательный и понимающий. И в домашних играх с трибун, даже при неудачных, когда проигрывали, все равно с трибун неслись слова поддержки и понимания того, что на футбольном поле ребята отдавались полностью, и все-таки это спорт, это игра, и заранее, как говорится, прочитать победителя невозможно, но мы в каждой игре боролись до конца, и болельщик это видел, понимал и оценивал. Все мы в свое время читали в школьной программе книгу Николая Островского «Как закалялась сталь». Вячеслав, вот немножко перенесясь в наше время, скажите, пожалуйста, вот ребята как-то сумели обкататься по-серьезному, ребята со второй лиги, некоторые играли просто в аматорском футболе, сумели подтянуться к перволиговому уровню футболистов. Ну, естественно, они понюхали, как говорится, понюхали, пощупали, осознали, поняли, что такое футбол в первой лиге. Наверняка у них это отложилось, и само участие в этих играх против сильных команд, само даже нахождение там даже на лавке, на какой-то там технической зоне, это принесло им, я считаю, большую пользу. Это опыт, прежде всего, игр на таком уровне, и этот опыт, должен им помочь в дальнейшем. Они уже поняли и осознали, на каком уровне нужно себя держать, чтобы составлять конкуренцию ведущим командам Украины. Евгений, тот же вопрос. Что вы выходили как новички? Ну, как да. себя сейчас ощущаете? Ну, нормально, я же говорю. Единственное, что перечеркнули вот эти, четыре игры наши все удачи, которые были... Ну, я считаю, мое личное мнение, у нас много молодых футболистов местных, вот и ребят, и я считаю, что они достойны играть в первой лиге. Они даже взять одну игру с Олимпиком, который вышел в высшую лигу, хорошая была игра и играли молодые наши ребята. Я считаю, что если дай бог, если будет все хорошо в Николаевском клубе, если будут местные, то мне кажется, поработать немножко и все будет вообще у нас в городе вообще хорошо, и болельщиков будет на еще больше. Если вам доверят э, продолжать возглавлять команду на следующий сезон игровой. Оставили бы вы этот коллектив свой? И кого бы вы еще добавили к этим же ребятам, уже обкатанным ребятам? Ну, у нас в городе достаточно футболистов, которые играют за другие там аматорские клубы, которые могли бы спокойно влиться в наш коллектив и сделать таким образом, чтобы вообще все, все весь штат был бы из николаевских футболистов. Если такое, как говорится, вы говорите, доверят, конечно, <с> <с> я бы согласился и продолжал бы работать, и именно работать в этом направлении. Какие бы игровые звенья вы бы еще укрепили? Ну, нам атаку нужно укреплять. Это то, если отталкиваться от данного, ну, вернее, каждая линия требует усиления, и эти усиления, они должны быть для того, чтобы не бороться за выживание, а занимать достойные места в верхней части турнирная таблица. Давайте сейчас немножко поговорим о том, что всегда является тайной. Вот интересно, вот наша команда в плане финансовом, она намного уступает остальным клубам первой лиги. Все-таки здесь играют в основном Николаевские ребята, которые сами мечтают играть. И, наверное, многие играют за, именно большинство играет, понятно, за честь города, за флаг города. Но в любом случае финансы тоже являются не последней мотивацией. Но вот финансирование нашей команды и команд первой лиги, наверное, ну, если небо и земля, да? Ну, если брать да личные контракты, то мы всем командам уступаем в первой лиге. Всем поголовно и даже лидерам первой, второй лиги. То же самое мы в этом плане уступаем. Так что. Ну, вот за, за эти за это время пока вы играли и сыграли эти 10 игр, были игроки, которые сейчас могли бы спокойно перейти в другой клуб первой лиги и быть там, ну, быть там на виду, скажем. Ну да, я считаю, что у нас в каждой линии есть такие футболисты, и они могут, если поступят предложения, они могут их принять. И, ну, знаете, сейчас в межсезонье, я не знаю, может где-то кто-то с кем-то уже созванивается, кому-то как что-то предлагает, но пока у меня таких сведений нет. Но я считаю, что у нас группа футболистов, есть такая, которая могли бы играть в других командах. То есть имена вы называть не будете? Нет, имена называть не будем. Из этических. Из да? этических, да. Евгений, ну, в принципе, если вдруг вы под руководством вашего тренера Вячеслава Григорьевича и будете играть в первой лиге, какие планы будете ставить на следующий сезон? Ой, ну, ну понятно, я... что уже не последнее место. Нет, Наверняка. Ну, да, ну последнее место, я еще хотел бы извиниться, конечно, перед болельщиками, перед городом за эти четыре игры, потому что начало уже не... Никому... Последние игры. Последние четыре игры, потому что, ну, как бы, начало того, как мы начали играть, уже никто не помнит, сейчас все внимание идет к этим играм. Вот поначалу нам везло, все ходили, все было хорошо. Но сейчас мы готовы, Готовы извиниться, мы извиняемся, и мы готовы принимать этот груз, как оно есть, потому что мы играли, мы находились на поле в ту минуту, и, мы... и хочется доказать просто, вот и все, хочется, если в дальнейших сезонах доказывать, что мы достойны высших мест, мы достойны э, быть не там, где сейчас находится Николаевский клуб, и, можно сказать, даже это как вызов, это даже, ну, хочется просто доказать всем городу, болельщикам и всем кто любит футбол, что местные футболисты могут, и это не их место, где мы сейчас находимся. Вячеслав, ваш капитан Евгений сказал достаточно четко и ясно, что бы вы сказали нашим болельщикам, нашим телезрителям. Напоследок. Болельщикам и телезрителям терпение и поддержку, под, поддержку от вас, и мы, я надеюсь, что они, как говорится, не опозорим мы будем достойно защищать через города Николаева на украинских соревнованиях. Вот так быстро время нашего эфира подошло к завершению. Сегодня у нас в гостях были главный тренер муниципального футбольного клуба Николай Вячеслав Мазарати и капитан команды Евгений Рябченко. Спасибо вам за то, что вы были сегодня вместе с нами. Дякую всем вам, шановни, защита да, прохильники спорту. Вболевайте за украинских там и спортсменов. Вболевайте за нашу ненькую Украину. И до новых встреч у спортивного эфира телеканала Миколаев.